Krishna Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jai Gaur Hari Bal Hari Bal Hari Bal Hari Jai Gaur Hari Bal Hari Bal Hari Bal Hari So my last request, Последняя просьба. always chant Hare Krishna Maha Mantra, Воспевайте Харе Кришна Махамантру successive human life, и сделайте свою человеческую жизнь счастливой, and be успешной, eternally happy. и будьте вечно счастливы. Remove this material world and enter into the eternal Golok Vrindavan. Покиньте этот материальный мир и войдите в вечную Галоку Now is the Вриндавану. Arati time. Сейчас будет, настало время Арати. Now will be Arati. After Arati, Prasadam. Bhog offering time is a question answer. So you can ask question. После Арати будет просад, пока Бог предлагается, можно задавать вопросы. Before Prasad, you can ask question. Перед просадом можно задать Харе вопросы. Кришна. Харе Кришна. Prabhuji, Sachi Sutta Prabhu. Шачисута Прабhu. Babies. То есть сейчас Арати, потом будет Come with your предлагаться, и son. можно будет задавать вопросы. How are you? Okay. Good. Sometimes good, sometimes bad. Nandalala, come on. So naughty, huh? Your son is so young. Just only you are not going Mayapur so many days. Ну, его не Картик там. Baby. Нет. Oh, Нет. Take. Всё, хватит, катаемся, пошли. Kirtan. Arati Kirtan. I? Yes. Okay. My tune problem.